Красносуленский филиал Донской академии наук три года назад распахнул свои двери для самых юных исследователей, учащихся начальных классов. С каждым годом все большее количество ребят интересуется таким научным методом деятельности, как исследование. Например, в прошлом году школьниками было представлено 93 работы, а в текущем 137 по 13 направлениям. Возрождение духовности в России через праздничную культуру. Чем дальше будущее входит, тем больше прошлых дорожит, говорил Антон Павлович Чехов исследований, проследить возникновение праздника, показать наиболее важный момент, рассказать роль праздничной культуры в жизни человека, познакомиться с народными традициями проведения праздника и как мы проводим эти праздники. Гипотезы. Интерес к праздничной культуре, воспитание в человеке доброты, уважение, пробуждение праздничного настроения. Задача моего исследования – изучить и систематизировать материал по данной проблеме праздничной культуры, проанализировать этапы становления праздников, используя традиции в праздник. А кто не знает про первое возрождение духовности русского народа через праздничную культуру? Что же такое праздник? В религиозном обиходе день несколько дней подряд, посвященные какому-нибудь религиозному событию, параду, демонстрации, счастливый радостный день, ознаменованный каким-нибудь радостным событием или удачей. Олеся Субботина, член жюри на секции «История», выделила несколько докладов, особенно понравившихся ребятам. Конференция, безусловно, является нужной, интересной. И об этом говорит все больше и большее количество участников, ребят, заинтересованных учителей и даже активных родителей. В частности, в моей секции «История» было представлено 14 работ. Работы были разноплановые, но, безусловно, все оригинальные, интересные и, самое главное, актуальные, поскольку ребята присутствующие задавали вопросы очень активно и включались в обсуждение работы. Самые интересные работы, такие как исследование «История кукол», «Бумаги», «Танков» и так далее. Кроме того, безусловно, популярны и получили живой отклик у сверстников такие работы, как «История пряников». Как вы знаете, пряник – продукт чисто русский. Немаловажен был аспект исследования, который провели ребята. Работы исследовательские отличаются от реферативных тем, что там непосредственно практическое изучение проблемы, вопросов, в котором участвуют большое количество детей, родители, педагоги и ребенок самостоятельно или под руководством старшего наставника проводит различные социологические опросы, сравнивает какие-то результаты, достижения, находит новые, как в данном случае, рецепты пряников, или, например, создает модель танка Т-34. Была такая работа. Ребенок второго класса, мальчик, представил как собственное практическое исследование, рассказал о танке, также рассказал об истории танкостроения и особо обратил внимание на те танки, памятники, которые у нас в Красносолинском районе существуют. Были интересные работы, также посвященные памятникам города и района, тоже очень актуальные. Ребенок провел классификацию памятников нашего города и района. Интересны детям работы также в э, школьную форму, хотя они из года в год э, постоянно представляются. И уже окончательно, как вы знаете, решено, что школьная форма в школе будет. Однако, тем не менее, по-прежнему эта тема интересна детям. Как вы считаете, что влияет на выбор ребенком темы исследования? Это его личный интерес или какие-то другие аспекты? Безусловно, при выборе темы играет роль играет несколько факторов. В первую очередь, в очередь непосредственно интерес данного конкретного ребенка. Но работа не будет Исследовательская, и не будет значима, если она также не будет интересна его сверстникам. Естественно, немаловажную роль играет грамотное руководство руководителя, а также поддержка родителей, которые естественно в данном возрасте помогают детям, проведение каких-то исследований, экспериментов и так далее. Почему же дети в столь раннем возрасте занимаются исследовательской деятельностью и что влияет на выбор темы исследования? Ты первый раз участвуешь в конференции? Нет, второй уже. О чем твоя работа? Возрождение духовности в России через праздничную культуру. А почему ты ее выбрала? Потому что я узнала, что сейчас стали многие праздники забываться. И я попытаюсь хоть как-то возродить э, историю праздников. А чего ты хочешь добиться в исследовательской деятельности? Ну, я... Я уже добилась, можно так сказать, потому что я показала свою презентацию одноклассникам, и вот уже наступает 16 февраля, то есть праздник Масленицы. И то есть, этот праздник сейчас стал часто забываться. Ну и я возродила, так сказать, историю этого праздника, и мы будем праздновать по новым традициям. Какая у тебя тема? Леворукие дети. А почему такая тема? Потому что я сам леворукий ребенок. Что ты интересного узнал, пока писал работу? <связывая> что леворукие дети талантливы и уникальны. <связывая> Просто хочешь ехать? Угу. Планируешь занять первое место? Угу. Ребята, свои увлечения и образ жизни превратили в тему исследования. Это придало их работам особую значимость.